держи. Так вот все время держи на это. Чтоб весь его было видно, да? Да. Где перчатки? Ближе не надо подойти. Похоже, не отворачивается ни разу. Так, все. Ну вот оно, блядь, о чем я и говорил, блядь. Дай-ка сюда. Вот смотри, Жень, стружка везде. В поддоне. Стружка. Сейчас будем смотреть дальше, что с ним. Держи. Так. Шатается. Коренные нормально. Сейчас шатун.
нормально. Это нормально. Так. Вот, в принципе, нормально все. Так, а вот это почему черный? Может, черного цвета. Это все нормально. Вот оно, блядь. Вот оно все расхуярено. Вот и вся причина. Давай сюда.